постараемся посадить фиговое дерево. Верзеца нет, смайги. Берем мох, немедленный нос, зачищаем нижнюю часть, чтобы корням легче было выходить. Махнуть залбов, его ценности, шнелировскому. Нижний слой поливаем, верхним закрываем только корни. Мы открываем, значит, нашу теплицу. И видим, что здесь мы имеем фиги, файген. Значит, мы поместили их в мох. Первый слой мха мы смочили. Второй слой мы просто приложили. Вот, тут уже идут новые ростки, вот они. Желательно убрать. Wir machen die Feigen weg. Das ist sinnlos. Нету смысла, чтобы сейчас были фрукты. Мы их удаляем. Опять помещаем их туда. Закрываем. В микроклимате они будут произрастать дальше. Die werden in Mikroklima weiter so bleiben. Aber ohne Früchte brauchen wir jetzt nicht. Wir brauchen nur Wurzeln, нам нужны только корни. Тут же у нас виноград. Вот видно, что уже у винограда, скорее всего, уже пошли корни. Пока не видно. Ждем дальше. Ждем дальше. Ну вот он живой. Оставляем его на месте. Вот они, столько ягод. So viel Beeren haben wir. Oder Feigen. Figen. So viel Feigen haben wir. Die Wurzeln sieht man noch nicht. Но alles sieht gut aus. Корней еще не видно, но все хорошо, потому что даже другие растения живут. Мы удаляем здесь тоже фрукты. Entfernen auch die Feigen, die schon rauskommen möchten. Die müssen weg, sonst nehmen die ganze Kraft von unserer Steckling. Их удаляем, чтобы они не забирали силы у наших черенков. Вот они все удалены. Вот столько фруктов, такой вот плодородное дерево, с которого мы срезали черенки. И будем ждать дальше еще одну неделю. Теперь у них есть больше шансов дать корни. Мы, значит, взяли мох в лесу, смочили первый слой, и вторым слоем мы просто прикрыли. Мы снова закрываем, создаем микроклимат, прикрыв все это, польем немножко водичкой, и все, микроклимат снова в действии. Wir machen wieder zu, Mikroklima weiter zu erzeugen. Und vergessen nicht wieder etwas zu gießen. Не забудем полить. Еще раз. И закрываем. Und machen wir zu.